Так як відчуття після перемоги. приємно, конечно. Дожали. Хорошо, противник начала. було? Нелегко. тренировались все время на настоящем поле, перешли на искусственное первое, можно первое занятие это играл. Да. Ну, и Едет. Я к Не Классно, Виталий с Я к Хорошая. Впереди дорога. Хорошая. Дальняя. Складно было? Конечно. Не бывает легко в этом деле. Давайте поздравим да. сегодня день таксиста. Всемирный. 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 Так и Саню найдет. Так и так коридор. Шура. праздник. праздником. Давай, коллега, папа. Рассказывай. Мы эту игру? Принял, принял, Все поехал. хорошо. Победа за нами. Чайка, чайка. Идем дальше. Опа, опа. Так а це відкусити. відпустити. Блістяще, я б дуже сказав. Складно було? Блястяще. З перемогою всіх вболівальників, весь інгулець. Витерпіли, дожали суперника і заслужено обіграли їх. Вітаю з перемогою. Дякую. Які відчуття? Дуже позитивні. Як гра складна була? Дуже складна, дуже складний суперник. Але ми виявилися більш підготовленими. Далі буде на русском, тому що складно. Все добре, всіх поздравляю, болельщиків. Перший матч, це завжди сложно, в первую очередь, психологически, поэтому настраивались, готовились и проделали огромный объем работы наших тренера при разборе на этого соперника, поэтому всем это копилочку, все, все, что мы делали на сборах, мы сейчас пытались проявить. Я думаю, что большую часть мы сумели сделать, создали много моментов и позволили сопернику создать. Вот и наших ворот ничего, поэтому только позитив и смотрим вперед, ждем. Две команды. Руки и дальше Карпаты. Думаю, будет, дальше будет только лучше. Как игра, как впечатление? Складно ну, было? Ну, конечно, первая игра очень, как можно сказать, нервозно начали. Проходила. Ну, во втором тайме переломили под вот события, в конце забили. Ну, и более уверенно чувствовали, я считаю, во втором тайме. Поэтому считаю, что Заслуженная победа. Всех с победой болельщиков. В принципе, игра складывалась, так как и ожидали. И знали, что новый коллектив у них там подобрался. Но хороший тренер, я его знаю, Сергей Юрьевич. Поэтому ожидалась хорошая боевая игра. В принципе, слава Богу, что победили, забили воду. Ну, как бы, сегодня, если по игре говорить, то больше, конечно, я отдам предпочтение нам, потому что мы в конце полностью переломили ход игры, и уже я чувствовал, что намечался гол с нашей стороны.